Сегодня четырем главным фигурантам дела о наводнении в Крымском районе были предъявлены окончательные обвинения. По версии следствия, бывший глава района Василий Крутько, экс-мэр города Владимир Улановский, зам руководителя управления по предупреждению чрезвычайных ситуаций Виктор Жданов и бывшая глава Нижнебаканского сельского поселения Ирина Рябченко виновны в халатности и подлоге. По версии следствия, эти чиновники, зная о возможности возникновения чрезвычайной ситуации на территории Крымского района, не оповестили об этом население и не организовали эвакуацию людей в безопасные районы. Дали указание подчиненным сотрудникам подготовить и составить официальные документы, содержащие недостоверные сведения о своих якобы своевременных действиях в этой ситуации. Нам удалось дозвониться экс-главе Нижнебаканского сельского поселения Ирине Рябченко. И вот что она думает по этому поводу. Мы-то согласны, не согласны, это уже дело к придет. И будет суд уже решать. И будем мы свои там доводы выставлять на суде. А сейчас что? Сейчас все равно мы ничего не сделаем, пока не будем сюда. Ну, у меня главный аргумент из 11 тысяч моих жителей. У меня не погиб ни один. Как это получилось? Бог, Аллах или молитвы, или что? У меня ни один не погиб. Ни один не пропал. А тех людей, которые пишу, что на федеральной трассе погибли. Я уж и не такой сильный человек, чтобы еще за, федерал, за федералов отвечать. Виктору Жданову предстоит отвечать еще и за покушение на мошенничество, связанное с получением компенсации. Обвиняемым грозит до 7 лет лишения свободы. Трое из них уже арестованы, один находится под подпиской о невыезде. Вот уже 4 месяца с момента наводнения жители района Теплиц просыпаются от самого мелкого дождика. Всему виной дамба, а точнее образовавшиеся в ней дыры. Напротив одной из таких как раз и находится дом Оксаны Савченко. Когда начинается дождь, начинается, конечно, неспокойно на душе. Начинаешь выходить, через каждые 15 минут смотришь на речку, потому что никто ничего не засыпал. Вот это яма и думаешь вода будет подниматься, опять будет то же самое, как было в июле месяце. Огромные ямы можно увидеть на протяжении всего участка, начинающегося от моста, соединяющего улицы Авиационную и Жукова до улицы Фадеева. Несмотря на работы по расчистке русел, которые ведутся сейчас на крымских реках, угроза затопления местным жителям кажется вполне реальной. В 2002 году, благодаря жильцам нашей улицы, значит, эта часть района была спасена. Вот. Администрация привезла там несколько машин гравия, камня, и земли. И все население, включая женщин, детей, лопатами, кто ведрами, кто как носил. И вот эти камни, вот до сих пор их видно, что-то что -то, что, -то, что -то осталось. Вода бы пошла бы через верх. А этот проем для паводковых вод, которые сейчас буквально перед Новым годом будут, это все, это весь район опять утонет. Кроме того, беспокойство у местных жителей вызывают загадочные дома, выросшие недавно на месте бывшего русла. Сергей Солдатенко убежден, что такое строительство просто не могло быть законным. Этот микрорайон создает дополнительное искусственное препятствие для протока воды. Раньше, значит, до застройки этого микрорайона площадь, Площадь, уровень этого грунта был на 2 метра ниже. То есть был естественный карман для разлива реки. Получается, что если уровень воды при обильных осадках поднимется, как он поднимается каждый год, то этот микрорайон находится в воде. А еще одной угрозе прорыва дамбы рассказал один из местных старожилов Георгий Никитин. По словам мужчины, под этим валом находится труба, ранее предназначавшаяся для полива сельхозугодий. Но после того, когда на месте полей стали появляться жилые дома, трубу так и не демонтировали. Лишнюю воду сбрасывали туда, по этой трубе. Потом сделали деревянный щит, поставили на нее, засыпали землей, и все. Когда было в 2002 году наводнение, все, я звонил туда, в, этот сам, в администрацию, и говорю, я пошел специально посмотреть на ту сторону дамбы этой. Смотрю, оттуда уже такие фонтанчики выбивают. Позвонил в администрацию. Мне сказали, мы сейчас приедем, посмотрим, что там. Все, вот едут по сей день. Уже 10 лет едут, не могут доехать. Несмотря на все доводы, местных жителей районная власть и Министерство чрезвычайных ситуаций края остаются непреклонными. В официальных ответах значится прямой опасности для домовладений, прилегающей к реке, нет. А это значит, что во время паводка в дамбе местным жителям предстоит пройти испытание на прочность. Надо отметить, что цена человеческого спокойствия всего несколько машин с грунтом. Однако, по всей видимости, цена эта слишком дорогая. Первое, что бросилось нам в глаза, это свободный доступ к внутреннему содержанию трансформаторной будки. Надпись, конечно, предостерегает, но вряд ли она остановит любопытных подростков или отчаявшихся электриков-самоучек, желающих раз и навсегда решить проблему плохого электроснабжения в селе Экономическом. Частое отключение и низкое напряжение – это бесконечно длинная история переговоров с энергетиками, благополучного завершения которых пока никто не гарантирует. Приезжал диспетчер, аварийная, приезжали, заходили лично ко мне в дом, замерили 160 киловатт, 159 с хвостиком. Быть точнее, если. Пользоваться современной техникой стало невозможно. Встроенные блокираторы отключают ее автоматически при возникновении сбоев в сети. И фактически бытовая техника превращается в предмет мебели. Со временем жители оценили техническое достижение. Не имеющие такой защиты приборы просто перегорают. включаю микроволновку, она тут же гаснет. Если 10 минут, она все и гаснет. Телевизор большой, это однозначно, он не тянет, совершенно его смотреть нельзя. Написано недостаток электроэнергии, все, оно само показывает уже. Мы уже не можем смотреть там телевизор по вечерам. Уже я не говорю, что там, если тебе надо какие-то сварочные работы провести, это уже вообще исключено в наших домах. Там, там, там уже люди сами приобретают трансформаторы. Второй холодильник купили, машинку купили вторую. Нам-то никто это не оплачивает, мы-то со своего второго. кармана платим. Недостаточное электроснабжение негативно влияет и на остальные сферы жизни экономического. У многих сельчан единственным постоянным источником питьевой воды являются скважины, которые в данном случае абсолютно бесполезны. В отсутствие необходимого напряжения насосы не в состоянии поднять воду наверх. Как хочешь так и живи, нету воды, во сколько я с 79 -го года нет по улице нету воды, нет и все, вот такая история, проблема целая. А вот вы, получается, здесь живете 79-го года, да? Да. А вот с электричеством всегда были проблемы? Всегда такая история. Всегда такая история. Это не первый раз такая история. А этот трансформатор стоит тоже 79-го года или меняли? Вот сколько я живу, ни разу не меняли. Картину общего неблагополучия дополняют уличное освещение. На одном энтузиазме фонари не горят. Родители еще чаще провожают детей в школу с ручным фонариком. Мы несколько раз деньги собирали, местному электрику денежки давали, собирали, включали. Опять какое-то время проходит, видим, вот это напряжение. Не знаю, что там со светом, оно перегорает моментально. На да, лампочки. моментально перегорают лампочки, не знаю, что там делается, и все, мы опять сидим света. Дети маленькие ходят. Ладно, это летом, а зима сейчас будет, осень. Как дети ходят в школу? Мы ходим с фонариком. Если нет возможности увезти на машине, мы ходим с фонариком. А на машине возить ребенка, вот мы здесь живем, школа там сколько, километра полтора, если идти уже далеко. В августе этого года в соседнем селе Киевском из-за замыкания в трансформаторе произошел пожар. В доме Нины Петровской взорвался телевизор и за два часа полностью сгорела летняя кухня. Жители улицы Октябрьской села экономического боятся таких же последствий. Электрооборудование даже боишься включать, потому что а, если даже если это дорогостоящее оборудование, даже разговоров нет, компьютер, как-то свет начинает моргать, все, уже бежишь бегом, все выключаешь. А если дома нет, то уже все это надо уже, если дети дома, это уже за бред, чтобы никто ничего не включал. А если что-то купить, конечно, уже боишься покупать. Микромолов, микроволновую печь мы вообще не включаем, потому что боимся. Холодильники действительно работают в нагрузке. Бесконечно он тарабанит. И это только хорошие моторы, которые, не знаю, какой закалки, они выдерживают. Но... Им приходится работать бесконечно, с небольшими промежутками. Не хватает энергии. Ездили к начальнику энергосетей, как бы он нам не отказал, вежливо встретили, пообещали, что будет решен вопрос, добавлена будет трансформаторная будка, просто поменяется полностью на новую. Замену трансформаторной подстанции жители села экономического ожидали в конце августа, в начале сентября. Сейчас на нас уже Новый год, а все осталось по-прежнему. По заявлению жителей просто так заменить трансформаторную подстанцию на более мощную, мы не имеем права по закону. Что нужно делать в этом случае? Потребители, у которых имеется такая проблема, нужно обращаться в сети с заявлениями на увеличение мощности каждому в отдельности. В связи с этим, когда это суммируется, мы будем видеть, что необходимо сделать реконструкцию наших сетей и заменить трансформатор на более мощный. Вот. Все это делается с выдачей технических условий и заключением договора на электроснабжение. Плата за оформление таких документов всего лишь 500 рублей. Просто сейчас мы считаем все мощности наших трансформаторов, исходя из ранее поданных заявлений потребителей на эту мощность. В основном она от 2 до 5 кВт. То есть ранее было подано им заявление. Сейчас энергоприемники частных домовладений уже доходит до 10-15 киловатт потребления. И приняв эти заявления, выдав технические условия, мы можем видеть и по закону делать реконструкцию своих сетей. Наличие таких заявлений служит основанием для детального изучения проблемы и при необходимости замены трансформаторной подстанции в течение полугода. У здания амбулатории в станице Нижнебаканской очередь с самого утра. С начала недели здесь стоит передвижной флюорограф Краснодарского краевого противотуберкулезного диспансера. Министерство здравоохранения вот с управлением здравоохранения Крымского района приняло это решение для того, чтобы увеличить количество обследованных граждан нашего района, на, обследовать их на наличие туберкулеза. У нас э, флюорограф стоит уже второй день. Вчера прошло обследование 104, 134 человека. Э, ну и сегодня, я думаю, примерно так же. Вот они у нас будут работать до двух часов примерно, а потом э, будут работать в других сельских поселениях нашего района. Повернулись спинкой. Голову назад ладони подняли на голову. Локти вперед к носу. В том, что передвижной флюорограф необходим в отдаленных поселениях, где нет стационарного аппарата, сомнений не возникает. Потому эта акция действует практически круглый год. У нас машина в Абхазии была вообще три месяца. У нас три передвижных. И ездят они очень часто. Особенно важны такие мобильные пункты для людей пожилого возраста. Мария Павловна в связи с возрастом проходит обследование каждый год, и каждый раз ей приходилось ездить в районный центр. Пусть от ваканки до Крымской недалеко, говорит пенсионерка, а все же ездить тяжело. Конечно, хорошо, вы что? Вот я даже хотела весной в Крымск ехать, а ноги не ходят, ничего не ходят. А приехали, я прям рада, меня обслуживают. Вчера сказала женщина, я говорю, быстренько. Сядь, он позвонил, говорит, приезжай, Это Очень хорошо, очень заботится все-таки о нас, стариках. это, это очень хорошо. Отношусь положительно. Это услуга населению. В Крымский нужно ездить, там в очереди стоять. Здесь намного быстрее. Приехал, прошел, пять минут и все. Передвижной флюорограф краевого противодуберкулезного диспансера пробудет в Крымском районе вплоть до конца недели. В среду мобильный флюорографический кабинет остановится в селе Молдаванском. В четверг обследование можно будет пройти в селе Киевском. В пятницу такая возможность представится жителям станицы Небержаевской.